А вы тут, да, охраняете вроде? Тут Почему ну, да, а не пускали снова людей? Ну, мы не пускаем лічностей по приказу нашего начальства. А кто ваш начальник? Ну, ну а почему? Ну, мы, тоже граждане, ну, мы тоже граждане. А чому Мы ви... имеем право знать, кто нас снимает. Вы имеете право пускать кого-то или не пускать, да? На, каких яких, на каких вы не пускаете людей взагалі? Ну, ну України. Тут тут вулиця вы на, вы на карте? Знаєте, так? Да? Я И... вы я вас звати? Петро. Петро, Михайло. От я що стану десь на Печерську, на Печерскую, скажу, тут не можно проезжать, приїжджати, бо мне начальник сказал. сказали завтра. Все, в принципе, кто есть, кто да? Значит, э, официально объявляю в начало собрания. Собрание сегодня посвящено, в общем, тематика такая. Выдубицкое озеро, территория Громадского простора. Значит, э, цель э, данного собрания такая. Я хочу объяснить, что происходит с начала года, с 12 января этого года. Значит, 12 января Утром на территорию нашего озера заехали вооруженные люди в камуфляже, положили на землю наших матросов, Мирослава, положили столиком, натянули шапки на голову, подбирали мобильные телефоны и вывели их потом за территорию. У Нашивкина у них были айдаровские, повесили флаг Айдара на въезде. Вот. После этого буквально через это, то, что происходило полчаса, мы, мы, мы не знали, нам не успели ребята позвонить. Мы как раз просто подъезжали сюда. Это было, не помню, вторник, по-моему, был, 12 января. Э -э, значит, э -э, подогнали сюда под форму экран пытались демонти демонтировать э, большой вагончик наш, вот, чтобы его э, вы вы вывести э, с территории, за территорию. Значит, э, мы начали разбираться. Э, несколько человек с этого Айдара мы узнали. Мы в 2014 году ездили за них в суд, чтобы их не посадили. Это смешно на самом деле. А они пришли нас отсюда выгонять. Значит, основные руководители этой гоп-компании, гопников Айдаровцев, это Золотухин Александр, по кличке Тухлый, и у него якобы позывной аргумент. Плюс Бабич Александр, это тоже Айдаровец, по кличке Бульдозер. Еще там есть Николай Колемы. Вот основные фигуранты. Все остальные это гопота, которая занималась на Донбассе мародерством, кражами и вымогательством. Значит, в тот день у них ничего не получилось. Подъехали, подъехали ребята, подъехал вот Михаил Ковальчук. Он, кстати, сегодня присутствует, это ки э, руководитель Киевского СРФ, политической партии ⁇ Патриот, которая нас тоже поддерживает и участвует в защите и в сохранении <как> Ропа <Европы как> и Выдобинского озера. Разборки у нас тут продолжали, с ними поподъезжали э, активисты, журналисты. Вот все фиксировал на камеру э, наш э, дорогоуважаемый э, журналист Виталий Терещенко. На сьогоднішній день треба власними руками наводити порядок. Бандитам тут нема місця, однозначно. Я думаю, що ми повинні зараз підписати там, списки, смирити, звернення там, в прокуратуру, в міліцію колективне, для того, щоб вони відреагували. Давайте 3-4 дні максимум. Хай залишають територію мирно, спокійно. Ми люди мирні, ми не хочемо війни, але тут безлад і бандитизм не буде процвітати. Ми не ведемо тут порядок. Я... Я думаю, що якщо за тиждень нічого не відбувається, давайте ще раз зберемося всі разом, прийдемо і їх звідси просто попросимо.